Я когда увидела этот ужас, ну это, ну это Армагеддон, просто Армагеддон. Горит, пылает, горит. Была дома, когда, когда первый был прилет, оттуда звук сильный шел. Ну мы как думали, ну и, и пролетело, и все. А я телевизор смотрел, думаю, пойду чай себе сделать. Это же было 20 минут или половина десятого. Ну, только я к двери подошла, выходить из большой комнаты на кухню. Мама дорогая. Это такой был звук, это сразу я сказал, я не куда мне идти. Вот. Но я же не знала, что попали в дом. Я выйти не могла, у меня двери перекосила. Не могу открыть, ни туда, ни сюда. Ромка его и сын бегает, кричит, тетя Лариса, мы горим. Думаю, где горим? Я ж думала, где-то упал просто с волной. Ага. в общем, Вадик говорит, давай ты с той стороны, я с этой, а мне надо вы. Ну, если не отрону, тогда в окно буду прыгать. Не то, что сараи горят, это Ну, вот прямое попадание в квартиру. Просто прямое. Они просто... Муж и жена, молодые, девочки 12 или 13 лет, они сгорели жоп. Сейчас буду опять ревить. Девочка школа, была красавица, Катя. Ну, в общем, короче говоря, просто, просто зная этих людей, прожить сколько времени. Вот. А парень внизу был. Может, Погиб. Что? Он где-то по ремонту. Он, у него руки золотые были, у Андрея. Он все ремонтировал, что его не попало. Вот такой парень. Хороший, ничего не могу сказать. Мама его, мамы не было его Вали. Она была там, нянчить, родственница 90 лет И она звонит, нам мы уехали, нас забрал, взять мои галины поршневые верхние. В санатории Роща, там частный сектор. И она ей звонит, она говорит, Варечка, я не знаю за Андрея, мы уехали. Ну, в общем, начали штушить. И, значит, то, ну, ну это, это, такое было пламя, что это, я не знаю, ад какой-то кромешный. Я говорю, ну, хоть бы уже где-то посредине двора упала, или, или на дороге, или где-то во дворе, вот там, где огород. Ну прямо при на где люди живут, а наши этот шехи сказали, мало то, что взрывчатка, там еще какая-то гремучая смесь, что жидкость, что оно горит, горит просто. Не то, что взрыв, а ну, я сейчас пламя такое было, что я такого в жизни не видела. Просто ужас. Да.